Ну вот, смотрите, ребята. Вот полностью штукатурить надо, шпаклевать, побелить, покрасить. Только на пол не трогаем, на стену и на потолок. Пятиэтажные дома, старые дома. Вот. Подъезд надо ремонтировать, космический ремонт. Вот. Такая уже сейчас 2 дня уже ремонтаж делаем, пока не закончили. Как думаете, за сколько можно сделать по деньгам? И сколько дней уйдет? 2 человека. Вот мусор. Полностью штука. Вот эти краски полностью убрали. Везде. Попилить, покрасить надо. Вот. Подоконники. И по краям вот это окно полностью надо запенить, заштукатурить, зашпаклевать. Вот. 2 дня уже учимся. Вот. Больше 250 квадратных метров. Везде грязь. Мусор. Да уж, ужас. Так, штукатурить, шпаклевать, побелить надо, рано покрасить, щетки тоже покрасить. То есть клинца по краям. Как думаете, за сколько можно сделать? Вот. Это не дерево, а железо.
Вот, почти готова замазка на краску. Такой серый цвет будет. Вот, чисто закончили. Примца покрасил 2 раза. Трактор работает. Сейчас убрать вот где-то скотч. Здесь просто обрывать надо. И здесь берем. Четвертый подъезд закончили. Вот. Белка. Здесь тоже покраска. Батарею тоже покрасил. Вот побелил. Везде. Полностью штукатурил местами. Больше 100 квадратов. Шпаклевал, покрасил. Передний тоже покрасил. Чисто. Тоже чисто. Вот тоже закрыли. Ну вот, закончили.